сам поднимай, кто песню. Сдержи гитару, что? Поел же. Так, грозный воспитатель. Меня снимает. А что ты за песня? Эту песню ты знаешь слова? Ну что там, рот открывай. Привет. Я знаю. Так Денис. На каждом знать, что счастье есть. Мы желаем счастья вам, счастья в этом мире большом, как сон. Привет, Денис. Ты оделся, да, ждать? Что, Денис, комарики кусают? Да, чуть-чуть. Чуть-чуть? Совсем капельку? Да. Ну как тебе сегодняшний костерчик? Костерчик так себе. Так себе? Давай на него посмотрим. Хороший костерчик. Что тебе в нем не нравится? Нравится больше. А при чем тут живот? Про птичек спели, следующая команда. Так, поем. 7-я. Пропала собака по кличке Я хорошо понимаю, кто зарабатывает кулек конфет. Даже не дают паузу сделать. Еще только черный. Жил да был темный клон за углом, и кота ненавидел весь дом. Только песня совсем не о том, как не ладили кошка с котом. Кошка с котом. Поводочки, что выводить его на поводочке, щеночка. Щеночек тихо подойдет ко мне и поцелует меня прямо в щечку, и поцелует меня прямо в щечку, щеночек. Но щеночка нет у меня, щеночка, но щеночка нет у меня, щеночка. Идет главный зажигатель костра. Тихо, я сказала. Тихо. Идет главный поджигатель костра. Давайте его поприветствуем. Без него он будет Вам сегодняшний костерчик. Прекрасно, ты мне очень нравится. Мне очень нравится. Особенно команда воспитателей. 4. Семен, да накали-ка дров. Семен, да не заешь костер. Ты тебе и потом. Почему? Ложись, костер. Я сказала к 10 часам. Ты чё? Я сказал рано. Ну ты чё? В самом деле, у меня один с дискотека. Хорошо пели. Хорошо же, горит. Да уже про животных надоело. Спасибо вам за замечательную песню про животных. Теперь поем про любовь. Начинается игра баранчика.
что, киноактер, что ли? Помахай ручкой. Мама. Давайте попробуем задавать друг другу ответственные вопросы. Ответственные вопросы. Первый вопрос. Я тебе доверяю, тебе Задают вожатым. Андрюха у нас такой. Первый вопрос начинается задает вожатый. Вожатый вместе отвечает на этот вопрос. Да, уже толкнул вожатый. Теперь вожатые задают вопрос первой команде. Максим! А что ты ушел-то? Фу. Какого порядка? Давай. Можно, да? Пожалуйста. Командир 4, командир. А вы жуете орбит без сахара. Да, микрофон. Вы жуете орбит без сахара. Наш вопрос наш, первый команда.